Ребят, всем привет! Вот и настал 4000 километров. Сейчас 5 секунд. Вот и, ребят, настало 4000 километров. Вот они, красивые циферки. Машина себя ведет очень хорошо, почти что как с завода, но начались проблемы по поводу... Небольшие проблемы. Это задний багажник начал чуть-чуть плохо открываться и заскрипела водительская сиденье. Короче, извиняюсь за видео. Зарядка села в автомобиле вчера. Из-за этого пришлось снимать сейчас на следующий день. Вот. Проехал 4000 километров. Полет нормальный. Только вот говорю, заскрипело водительское сиденье. И сзади багажник начал ручка плохо открываться. А так все нормально пока. Полет нормальный. Следим дальше за Нивой Урбан, как будет себя вести. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Нива рулит. Айдарик рулит.